Разобрал весь двигатель. Что-то стучало. Сначала думал турбина, потом думал что-то попало туда. Мотористы сказали вроде как кольцо поршневое. Вот вытащил поршня, все кольца целые. Потом думал свеча накала. Свеча накала вся расплавилась, пластинки разлетелись. Но в поршнях ничего такого нету. Пластинок ничего. Сказали, двигатель не разбирался. Но тут уже вот ремонт уже виден. Гильзы деланные. Кругом один герметик. Цепочку проверил как новая. Турбину вот заменили улитку. На горячей стороне были загнуты края. Ну и был люфт осевой. Коленовал нормально. Разобрал все полностью, блин. Не знаю, что. Мне нравится единственное, что почему-то кольца, блин, поршней. Первое кольцо, вот это первое кольцо. Здесь вот как-то они должны быть острые. Они такие эти, как тупой нож. Вот эти второе кольцо острые прям края. Вкладыши тоже нормально. Ну вот тоже интересно. Вот здесь вот выработка на нижних вкладышах. Почему-то только по бокам. А, нет, вот. На верхних вкладышах. А, так перепутал. Вот. Зацепляют почему-то только вот эти вот. Здесь почему-то вообще не цепляют. И здесь вот немножко цепляет. Поршня почему-то оказались разные. Этот поршень такой вроде как с виду как новый. То есть вот два вот этих как новые. Вот эти два крайних были вот так вот избитые чем-то. Как будто что-то попадало. Но это, я так понимаю, давно уже. Это не сейчас. А стук то появится, то пропадет. То есть два раза уже так было, и я уже не стал дальше. Решил разобраться. В поддоне тоже как бы тут, не знаю, все масло черное. Вот такая вот канитель. Не знаю, пока головка у мотористов, что-нибудь там клапана посмотрят. Там буду собирать.